То есть, всегда старайтесь, как бы, когда вы делаете какие-то новые упражнения, делать их с метроном. Например, можете просто например, вначале ногой стучать. Да, то есть... Просто можно взять часы, можно взять мобильный телефон. На нем может быть куча разных или, там, приложений, которые просто включают в себя там, звук. Значит, смотрите, сейчас мы будем вместе играть такую штуку. Вам нужно играть не полностью весь аккорд, а играть отдельно. Сначала пятую сторону, потом четвертую. Вот так. 3-4, 3-5. Четвертая вот стона, пятый лад, а не четвертый. То есть ты сейчас зажал пятую три дела? Отлично. Да. Да. Теперь не спешите, теперь будете играть вместе со мной, когда я буду вам давать рейтинг. Посмотри. Ну, да. Сильнее, Это, чтобы звук был сильнее прижимать. Насправді був дуже здивований, що були діти реально маленькі, але в яких ну, наскільки круто було виходило зіграти те, що я їм показував, набагато краще, ніж у деяких старших. Мені здається, що вдалося так зробити, щоб кожна людина, яка ну, навіть ніколи не, пробувала, ніколи не пробувала грати на гітарі, щоб вона просто ну, взяла її в руки, спробувала відчути, що це ну, що, що це взагалі таке.